Добрый час, друзья! На побережье Черного моря сегодня такая неспокойная волна. В общем-то, не особенно сильный ветер. От моря тепло, очень тепло. Смельчаки могут купаться, хотя в такую волну лучше, конечно, не заходить. Это не очень безопасно. Но прогулки по берегу моря в такую погоду очень приятные. Мелкие-мелкие капельки морской воды орошают лицо, и ощущение такой свежести, чистоты, такого приятного нового состояния. Ну, плюс, конечно, это очень полезно для здоровья, успокаивает нервную систему и приглашает много новых красивых мыслей. И мы тебя приглашаем.